В этом обзоре мы рассмотрим три вида туристических стульев, два вида москитной сетки и интересную вещь ⁇ спасательное одеяло. Стульчик весьма компактный, его высота 40 см. В основе три металлических ножки. На ножках снизу есть пластиковые лапки, чтобы не проваливаться в почву. Вверх из плотного нейлона. Второй стул точно такой же, но с возможностью удлинения ножек. Это делается просто. Его максимальная высота 55 сантиметров. В собранном виде стульчики очень компактные для того, чтобы взять их с собой в рюкзак или в вещмешок. И теперь более комфортное кресло для отдыха на природе. Кресло сразу в удобном чехле для переноса. Состоит оно из телескопической треноги. Значит, для предотвращения раздвижения ног снизу есть веревки с карабином и сверху фиксационная шайба. Само кресло. Оно на прочных нейлоновых веревках с металлическим крюком и три несущие металлические трубы. Одних тут есть специальные усиленные места, куда они монтируются. Само сиденье из плотного нейлона. И есть также надувная подушка. Так, подушечка есть. Получили вот такое кресло. Есть удобные подлокотнички. Также здесь есть две детали, позволяющие фиксировать наклон спинки. Ну, точнее, наклон всего кресла. Также при помощи верхнего крепежа можно отрегулировать положение по высоте. Что касается москитных сеток, у нас есть два варианта. Это одинарная москитная сетка. Ее верхний диаметр 60 сантиметров, Сверху есть кольцо для того, чтобы ее можно было подвесить. Высота 2 метра и нижний диаметр 8 метров. Вторая сетка двойная, чуть более крупная. Ее высота 2,5 метра. Диаметр верхнего кольца такой же 60 сантиметров. Также сверху кольцо для фиксации. Диаметр ее низа 12,5 метров, что позволяет укрыть крупное пространство. Спасательное одеяло для чрезвычайных ситуаций является неотъемлемой частью набора первой помощи. Одеяло защищает от обморожения и перегревов. Его компактный размер в сложенном состоянии позволяет его переносить как в аптечке или подсумке, так и просто в кармане. Его размер в разложенном виде 213 на 132 сантиметра что позволяет его использовать как подстилку под спальный мешок.